Всем привет! Вас приветствует Серж Мартин Гараж. А мы продолжаем ряд видео по вопросам подписчиков. И сегодня очередной вопрос, ответ на него, связанный с коробкой передач. На канале идет целый ряд видео, потому что очень много у людей возникает вопросов, почему хрустят передачи, почему воет коробка и все, что с этим связано, почему плохо включаются передачи. Уже у нас было предыдущее видео о том, почему хрустит вторая передача, то есть почему выбивает. Также было видео, почему воют коробки. И сегодня у нас на очереди это почему воет пятая, свистит, воет, гудит пятая передача. Там есть свои особенности, почему именно такая проблема есть с пятой передачей. И в этом видео я все детально расскажу. А для начала хочу напомнить, что каждый из вас может прямо сейчас написать в комментариях свой вопрос, который вас интересует, и я сниму на него детальный развернутый видео ответ. Также хочу сказать спасибо всем тем, кто ставит лайки, особенно тем, кто ставит лайк авансом. Ваши лайки очень важны для развития канала, и чем больше будет лайков, тем будет больше интересных познавательных видео для вас. Поэтому не ленитесь и прямо сейчас ставьте лайк, для того, чтобы не забыть его потом поставить в конце видео. Также отдельный привет и респект всем тем, кто там организовал в комментариях соревнования, то есть кто поставит первее лайк. Итак, кто ставит лайк, пишите, какой вы по счету, прям пишите в комментариях. Я такой-то там, 1, 10, 5, 20, 100 там, и пишите, и я придумаю способ, как поощрить того, кто будет занимать лидирующие места в этом соревновании. Те, кто соревнуется, вам отдельный респект, красавчики. Итак, мы начинаем. Итак, пятая передача. Я думаю, что очень многие, кто ездят на ВАЗах, в частности на переднеприводных ВАЗах, опять тема будет касаться всех ВАЗов и также и других машин. Потому что строение коробок передач у всех практически одинаковое в основе. И проблемы все одни и те же. И очень часто пятиступочка купил себе и все, свистит, воет пятая передача, гудит. А пятая передача у нас для чего? Для трассы. Едешь по трассе, вой, гул, свист в машине. Короче, невозможно ехать, некомфортно, неприятно. И как с этим бороться и в чем... Я расскажу именно сама причина и как она решается. И почему именно пятая передача. Да, могут быть, как в предыдущем видео рассказывал, любые передачи там. Но почему такая проблема именно с пятой и почему им нужно уделить внимание? Дело в том, что пятая передача, то есть у нас дело в том, что кто видел разобранную коробку, я отдельно сниму видео, когда буду перебирать свою коробку передач, там еще это все наглядно покажу. Есть первичный и вторичный вал, на котором набор шестерней, которые нам создают передаточные числа разных передач. Так вот, на первой передаче шестерни достаточно одна большая и одна маленькая, и так по уменьшению, то есть в паре идет. И дело в том, что у пятой передачи получается так, что у нее две относительно маленькие шестерни. И, соответственно, когда коробку вы заливаете уровень по маслу, из-за того, что у нее две маленькие передачи, шестерни, она ни одной нормально не может догребать до масла, потому что коробка смазывается как раз за счет того, что шестерни передачи крутятся и разбрасывают масло по коробке и сами себя, грубо говоря, смазывают. И дело в том, что пятая передача, она, соответственно, у нее эта проблема и есть. И дело в том, что если вы провтыкали уровень масла, то есть не дозалили нормально, или у вас там сопят сальники коробки, зачастую очень такая часто есть проблема, там сальники на приводах, то есть под гранаты текут, и оно получается уровень масла. Вы залили, там ездите, оно капает, не обращаете внимания, у кого больше капает, у кого меньше. Уровень падает до уровня сальника, а это, грубо говоря, будет где-то на 1,5-2 сантиметра от нужного уровня. И ваша пятая передача начинает просто быть сухой, то есть относительно. То есть у нее недостаточно идет смазка. То есть
И по итогу что получается? Она достаточно не смазывается. А пятая передача, во-первых, что идет износ, как я уже говорил, вой и свист у нас появляется от того, что зазор неправильный. Мы в этом видео допускаем, что у вас хорошее масло залито, других проблем с другими передачами нет, только проблема с пятой передачей. Если у вас проблемы со всеми передачами, гудит на всех, свистит, это вы, значит, уже убили свою коробку плохим маслом. Посмотрите предыдущее видео, там рассказываю. Сегодня мы чисто о пятой передаче говорим. И так вот, и зазор там уже изношен, то есть из-за того, что плохая смазка, зазор между шестернями, и она начинает гудеть, свистеть. Второй момент. Когда у вас недостаточная смазка идет на пятую передачу, дело в том, что там у нас находится игольчатый подшипник, в основе идет пластмасса, грубо говоря, внутри такие там металлические такие подшипнички. И дело в том, что когда плохая смазка, и, соответственно, вы едете на пятой передаче, включили, летите по трассе, причем вы едете на ней долго, то есть на остальных передачах вы едете относительно недолго, а пятую вы врубили и валите себе по трассе долго. Он нагревается от того, что плохо смазывается, и разваливается, просто расплавляется. У меня такое было, то есть на боевой коробке, там где у меня, кто не знает, есть боевая коробка, потому что многие спрашивают, почему я езжу. У меня стандартная 4-ступка для тестовых заездов, для соревнований у меня есть 5-ступка, то есть там 7-й ряд, пара 4-5, там на всех делах. То есть просто чтобы не убивать ее на тренировках, на тестах, я тренируюсь на обычной стандартной, а ее ставлю на соревнования. Так вот, и у меня такое было, да, то есть я ехал на соревнования, и, соответственно, на пятой, и я просто тоже начала свистеть, она гудеть. Я разобрал, у меня этот подшипник игольчатый, он просто расплавился. То есть они просто повыпадали, те металлические стержни, то есть эта пластмасса просто развалилась. И что, я просто, получается, только я услышал, что свист, я ее сразу разобрал. Что происходит в этот момент? Когда шестерня уже не стоит на своем посадочном месте на игольчатом подшипнике, соответственно, зазор уходит, то есть, причем конкретно уходит, и она от этого начинает гудеть и очень быстро изнашиваться. И если вы долгое время вот так проездите, потом вы разберете ее, поменяете игольчатый подшипник, а уже износ на самих зубьях шестерни пошел, и она после этого у вас продолжит уже свистеть, гудеть, и вы уже ничего ей не сделаете, пока не поменяете на новую. Поэтому, если пятая передача начинает гудеть, свистеть, надо, если хотите эту проблему решить, то надо сразу же относительно коробку разобрать. Это все дело, то есть просмотреть, если у вас там, допустим, игольчатый подшипник целый, а все равно она свистит, то по-нормальному нужно поменять пару вот этих шестеренок пятой передачи, при этом поставить новый игольчатый подшипник, залить правильный уровень масла, то есть поменять там сальники, если они текли, чтобы эта проблема не повторилась. Также еще почему пятая передача страдает. Если вы обратили внимание, то есть зачастую пятая передача там в маленьком отдельном поддончике находится. Вот, допустим, кто видел 4-ступку и 5-ступку, да, как, 5-ступка, допустим, появилась из 4-ступки, добавили корпус, добавили туда 2 шестереночки, и вот у вас получилась пятая передача. И дело в том, что основная масса шестеренок с 1 по 4 передачу находится в общем корпусе, где, как ни крутите, идет смазка хорошо, потому что корпус большой, разбрасывается масло по нему хорошо, основной, то есть, так сказать, поддон, ну, картер, грубо говоря, коробки находится здесь, а там получается относительно такой отдаленный маленький поддончик. Плюс еще учитывайте то, что когда вы едете на перекос, тоже почему это все, эти все моменты, почему страдает именно пятая передача на таких. Где-то вы едете на перекос, соответственно, масло оттекает, она в сухую вращается, то есть если на эту, допустим, сторону. С остальными передачами такой проблемы нет. Так же самое, когда вы там едете на подъем, на спуск,
так же само масло может оттекать, и с этим связаны вот эти все проблемы. Поэтому нужно эти все моменты учитывать, и тогда у вас пятая передача не будет вам создавать проблем. То есть в следующих видео про коробки я расскажу, почему плохо не хрустят, а именно почему плохо. Я знаю, проблема есть у многих, там писали в комментариях, почему плохо включается, у кого заднего я, у кого первая, у кого вторая, у кого все, почему плохо переключается в передаче, туго и все такое. Там тоже есть очень много ряд проблем, вроде коробка, что такое коробка, а вот сколько проблем, гудит, свистит, не включается, и эти все моменты я вам расскажу, то есть. Поэтому, если вам интересна такая тема, пишите в комментариях, интересно узнать, почему не включается передатчик, как отрегулировать сцепление и все такое. Пишите в комментариях, и я сниму об этом отдельное видео, если посмотрю, что эта тема вам интересна. А я напоминаю, что я занимаюсь доработками головок блока и карбюраторов. Каждый из вас может прислать свою головку блока или карбюратор на доработку. Работаю по наложке новой почты, вы присылаете, я дорабатываю, отправляю вам назад по наложке новой почты. То есть оплата за работу, когда забираете назад готовые детали, вам, грубо говоря, их останется прикрутить и полететь. На главной странице моего канала есть отдельные плейлисты от доработки головок, от доработки карбюраторов. Отдельные плейлисты о том, как валят мои машины с этими доработками. Кому интересно, переходите, смотрите. Кто хочет заказать доработку, под каждым видео в описании есть мой номер телефона. Звоните, я всегда на связи, напрямую заказывайте. Номер телефона непосредственно для заказа доработок. Все вопросы, комментарии, консультации пишем внизу под видео. Все их читаю, по возможности стараюсь на них отвечать. А кому понравилось данное видео, ставим лайки, подписываемся на канал, кто еще не подписался. Жмите на колокольчик, чтобы получать уведомления о новых видео. Делитесь данным видео со своими друзьями, делитесь данным видео в своих соцсетях. Репостите данное видео. Всем спасибо за внимание, всем до свидания.